ты Вась, подносик поставил. покажи, куда надо положить. Куда надо положить? Покажи. Покажи, куда надо положить мяско. Вот сюда. Вот сюда надо положить мяско. Да? Вот сюда. Вот сюда надо мяско положить. Ну все, положили мяско. Вкусное мяско, да? Промазал. Ты промазала. Ты не взяла. Потеряла. А, видать, там упала, наверное. Она доедает сейчас. Вот. Ой, Васька не поваляет, не поест.